рада вас приветствовать в городе Житомире. <соединяйственные> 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 как, как вам удобно, нас, <соединяйственные> с дружеским визитом, очень приятно вас здесь видеть. Приятно, что те мероприятия, которые мы планируем проводить в городе, вызывают интерес не только страны ближнего и ближнего зарубежного, но и на самом деле достаточно далекой для Украины страны. Я признаю честно, не сразу нашел на карте, было очень интересно посмотреть. <соединяйственные> да, ну, э -э Що ж поблагодарить за ваш приїзд? Я думаю, нам многие вопросы можна будет обсудить і дальнейшего сотрудничества, і культурного сотрудничества в першу чергу. Возможно, вопросы економічного сотрудничества. Я дійсно, як голова правління Українського фонду благодійництва, дуже вдячна почесному консулу Каморону в Україні за те, що ви відгукнулися, і на наші листи про. Підтримку нашого всесвітнього з'їзду молоді за подолання негативних явищ у світі для нас це велика честь приймати вас, представника вашої держави в нас в Житомирі. І надіємося на подальшу співпрацю з вашою державою. І маємо намір, що Всесвітній з'їзд молоді ви не тільки підтримаєте нас. так как вы нам обещали, 15 краин африканских до до нашего съезду, але и финансово. Я хочу сказать, что, ну, наверное, по определению благотворительные фонды они для того, чтобы именно находить финансирование, находить те другие организации ну всемирные которые, чтобы именно помочь. Я думаю, что эта практика обычная, нормальная и мы всегда это приветствуем, мы сами как бы тоже наш фонд есть, с которым мы работаем, помогаем. Вот. То, что касается м, непосредственно стран африканских, я думаю, что Украина исторически великая держава всегда была, даже когда она была еще в составе Союза, и, и очень много иностранных граждан учились здесь. Я думаю, что многие пожелают все-таки приехать и как бы места, где они были. Вот. Вспомнить, мол, Вспомнить мол, да, мол. ну, можно и так сказать. Вот. Так что мы будем содействовать. Вот. Благодаря таким мероприятиям люди находят намного больше общего, чем им кажется. Конечно, конечно. А, если же говорим о культурном обмене, тут есть э, украинский символ, есть, нет, не знаю, у нас в это популярная вещь, это и обрик,